Всім привіт, розпочинається рубрика Фешн Айкон. Покращимо свій настрій разом з кавою на скафе одному», Також з здаріше Шиповаловою та Авдії наближається зима вже осінь. Повним ходом і один з самих а, і корисних і модних аксесуарів є шарфи та шапки, про які сьогодні ми поговоримо. А взагалі можна згадати про якісь не знаю відомі колекції, що можна згадати з такого яскравого, що було в історії, в принципі? Ти маєш віду, в принципі, в'язаний одежда а, в цьому сезоні, або в історії все-таки? Ну, і в цьому, і в, і в історії. Ну, постійно зимою з'являються якісь в'язані віщі, що я можу вспомнити з того, що мені подобається. Жиль Сандер були дуже красиві в'язані світери. Або ти маєш віду тільки вот, шарфи, шапки, так? Да? Uh -huh. uh, ну, на подиуме это, конечно, не самый такой популярный аксессуар, шарфы и шапки, он есть, но, вот, например, мне сразу вспомнилось связанное изделие на показе Диор, такой белый плащ, uh -huh. полностью вязанный с голубыми лентами. Очень красивая работа, в принципе, наверное, не очень сложная с технической точки зрения, но сложная, конечно, но не самая сложная, но выглядела просто шикарно, только за счет того, что это вязаное изделие. Также украинских дизайнеров время от времени я вижу как uh -huh. раз вязаные вещи, вот, мне как раз хорошо запомнились у Каневского. Ну, это, правда, было год назад, но, тем не менее, у него были такие очень яркие вязаные изделия. Uh -huh. В этот раз у кого я видел Саши Голубиной были вязаные изделия. Ну, то есть все дизайнеры понимают, что это такой самый верный путь. Во-первых, продать что-то, что не очень дорого стоит. Uh -huh. Ну, в принципе, это стоит дешевле, чем какое-то пальто, правда же, и брюки. Но, тем не менее, это будет вещи от этого дома моды у тебя в коллекции. Тем более, сейчас можешь зайти в любой магазин, uh -huh. будь то Гуччи, Кавалли или H&M. Так, ну, там точнее, все -шоп, є. Uh -huh. в Києві. И там я в точно А изменится тенденции на твою думку? Чи можно одягнуть шарфи, когда ты не понимаю, что это? Они бывают, короче, длиннее. Uh -huh. вот Но вот сейчас, по-моему, все-таки длиннее, тренд uh -huh. на длиннее. Но опять же, такая универсальная вещь, что я не могу сказать, что вот какая-то кардинальная смена тенденций может быть. Вот что я еще вижу: вплетают э, другой материал в шарфы. Ну, например, Шолкові какие-то такие ленточки uh -huh. а, разные добавляют, может може бути ще украшательства. То есть, вот не просто как бы, нить в'язана, а еще і другие матеріали. Мені кажется, це очень мило. Так. Довольно стильно ж, Я думаю, про це детальніше ми прямо зараз поговоримо за декілька секунд з українським дизайнером Русланом Панчуком. В нашій студії сьогодні дизайнер, український дизайнер Руслан Панчук. Вітаємо тебе, привіт. Ми знаємо, що ти спеціалізуєшся на вишиванні, в принципі, і сьогодні mm -hmm. хотіли б поговорити про це взагалі. Чому став цим займатися саме такою спеціалізацією? Ну, no, вишивання і в'язання так. теж. Лицензии. No, ну, как бы мне это нравится вообще с детства. Меня еще в детстве начали учить этому всему. Кто? Бабуся чи -э или Матуся? Чи? Uh, нет, мой воспитатель uh -huh. в классе. И как бы у нас была возможность или погулять, побегать, или заняться чем-то более полезным. Но чтобы не тратить время в после школы, uh -huh. я вот решил заняться как бы такими вот вещами. Uh -huh. Хотя я тоже любил побегать и попрыгать. Но сейчас как раз на тебе рубашка, которая из последней коллекции, да? Это как раз, ну, вышивка, собственно Да, да, это вышивка, это вообще индийская древняя вышивка, которую у нас используют на церковных вещах. Ух ты, как интересно. Но ты сегодня принес и свои изделия. Да, да, я принес еще свои коллекционные изделия, которые крючком сделаны и макраме. Ты можешь их нам показать. Вот вот это вот сделано крючком. Моя подруга uh -huh. делала специально для коллекции. Uh -huh. А вот это я делал макраме вручную. Это делается только руками. Сколько часов вот пришло в тебе, например, неделю где-то пошла на вот это черное. И как бы макраме это вообще очень древняя черный. Uh -huh. Ее раньше использовали для того, чтобы делать сети для рыболовли. Но цель для тебя уже швидко, тиждень, все-таки там ну, раньше. Ну, некоторые там... могут делать месяц это. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. вот так, да, да, да. Да. но его можно комбинировать Класс. как угодно его можно платье очень ну, вообще вот это, вот спереди а, это спереди быть это но у меня же всегда свой ну, дизайнерский да. как бы немножко весь трансформер ее как да. можно угодно одеть мы сегодня Выпися заговорил за шалок за шалок это за, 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 за шапкой взг ты самнос сам шарфетчини. Да, Но в, ну, в основном, что то, что не, не друзья делают. Ага. Я люблю, когда для меня делают мои друзья. Угу. Як ти думаєш, тенденция змінюються з часом и що там модно на цю зиму, наприклад, на Ну, соприк? В основному міняються цвета и фактури. Ну, как і, и і Даша вже говорила, длина и угу. ширина. А так, тенденції толком і не міняються. Uh -huh. Ну, цвіта одні теж одні и те ж. В принципі, да, да. Остаются. Знаю, В основному меняется фактура. Була мода, і вона там частенько також з'являється, коли навіть там просто в офісі люди приходять у в'язаних шапках і сидять в них там, не знімають це там модно, прикольно і так далі. От на твою думку, це я думаю, що це неприлично. О, ось це і хотів тебе дізнатись, тому що якби, в офісі ж тепло, зачем в шапки сидіти? Угу. Угу. Ну тобто, ну це це не модно, можна і так сказати. Ну просто а ти не пр просто не і все. Ну, да, лучше снять. Модно быть воспитанным на самом деле, то есть это всегда актуально. Это точно Мне вот еще что нравится, то, что вязаные изделия, они как раз позволяют такую какую-то свободу привнести в образ. И вот всегда можно надеть какой-то, например, будь то вязаное, вот какие-то такие накидки. Не перчатки, но такие, как рукава. Можно как-то красиво просто закомпоновать на себе шарфик тот же. С брошью, как-то. Если, конечно, он позволяет это себе. <гум> У меня еще в коллекции там присутствуют платки, как бы, но их может и мужчина одеть, и женщина, унисекс, mm угу. бахромой. Mm угу. Сколько людей тобі допомагають робити колекцію? Тому що я знаю, що там одному... Ну, пока что немного, mm угу. -hmm. но я думаю, в А сколько часу этому... больше, просто робити речі чи... Ні. Ну, я починаю зарані робити колекцію, тому що я до цього дуже серйозно відношусь, і я знаю, що завжди може щось помінятися. І, якби, не люблю паніки в роботі. Це угу. відчуваюся сильно. Как бы хотелось бы, чтобы вещи были продуманные, и правильно сделаны. Ну, тем более, если вручную вся эта вышивка, да. то ты не можешь Да, Так, тому же очень много ручной работы. Ти нам рассказал вот про цей малюнок, який в тебе на сорочці, а що ще там присутні в твоей колекції? Ну, де ты берешь на так сказать. Ну, в основном, как бы я беру вдохновление с живописи, с музыки, с кино, с литературы. також хочеться поговорити про тенденції, взагалі, що зараз зимою носити на собі, щоб бути модним. Ну, мені в останнє час подобається, коли починають люди носити шапки, які вони в дитинстві носили. Або шапка петушок, або з балабончиком. Навіть немножко такої совєтської розцвітки. По-моєму, там зроблені були так правильні речі, що вони можуть через 10 років бути знову актуальними. То есть лучше не сделать нового по такому же образцу, а найти станут. Ну, можно и по такому же образцу сделать, освежить, грубо говоря, воскресить. Я помню хорошо, как Руслан делал аксессуары для Саши Каневского как раз вот эти вязаные изделия, о которых я говорила, и это были такие сложные, когда Да, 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 да. Вот, ну, как бы чем-то прикликается с этим изделием да. за счет того, что была очень-очень длинная бахрома, и к нам тогда приезжал стилист русского Vogue Оля Дунна, моя подруга, mm -hmm. и она вообще была в, в, в таком восторге от этих изделий, потому что это как бы уже и не шарф, да, но еще и не отдельная единица, mm -hmm. вот где-то на такой грани. И ей это но очень он понравилось. Он шел уже как аксессуар.

натхнення зловили сьогодні після нашої програми і е одягнуть твої речі і вже на наступний сезон. Спасибо, дякую, що завітав до нас. Гості це Рубрика Fashion Icon. Кондарі Шповал. Вдій скоро зустрінемось.